Трудности – это не наказание, а возможность стать сильнее. Люди часто жалуются на свою судьбу, не замечая, что именно через борьбу приходят самые важные уроки. Легкая жизнь никого ничему не учит. Каждый раз, когда вы сталкиваетесь с препятствием, вы получаете шанс показать себе, на что вы способны. Если вы не упадете духом, то обязательно найдете выход. Когда кажется, что хуже уже некуда, это значит, что вы на пороге перемен. Страшно не тогда, когда тяжело, а когда ничего не происходит. Проблемы нужно воспринимать не как конец пути, а как новый виток, который вы еще не видите. Часто люди боятся не самих трудностей, а того, что их не поймут окружающие. Но важно помнить, что жизнь – это ваш путь, и никто не сможет пройти его за вас. Идите вперед, даже если никто вас не поддерживает. Запомните одно – страх перед трудностями гораздо хуже, чем они сами. Настоящая сила в том, чтобы идти через страх, а не пытаться его избегать. И если вы сделаете первый шаг, дальше будет легче.